25 мая в Мариуполе праздновали День Героев. Люди вышли на площадь Свободы, чтобы поздравить защитников города. На митинге присутствовала военная техника, и каждый желающий мог сфотографироваться с пулеметом в руках. Это День Героев был присвящено всем воинам, что боролись за свободу и независимость Украины. Среди них и лицари Киевской Руси, и козаки Гетьманской добы, и организация сечевых стрельцов и организация украинских националистов, и украинская повстанская армия. И а уже хлопцы, наши воины, наши защитники, наша гордость. Дякуємо вам. 23 мая вся Украина отмечала День Героев. Праздник Героев – это праздник величия духа украинских воинов, борцов за свободу Украины и является символом неодолимости украинской нации. Сегодня мы все вместе собрались для того, чтобы выразить слова благодарности людям, которые в это тяжелое и страшное военное время защищают наш город. От них зависит наша безопасность и благополучие. Мы благодарны им за службу и верность долгу. Они с честью несут очень важную миссию, занимаясь патриотическим воспитанием молодежи. Но некоторые героев, к сожалению, нет с нами. Ценой своей жизни они сохранили мир в Мариуполе. Предлагаю минутой молчания почтить память украинских военных погибших при защите нашего города. Они останутся навечно в сердцах и памяти мариупольцев. Нам очень приятно, что мы сегодня находимся среди вас. И что вы смотрите на нас действительно как на людей, которые занимаются очень серьезным и благородным делом, делом защиты независимости нашего государства. На этой сцене стоят люди с разных уголков нашей страны. Они говорят и думают, может быть, немножко по-разному. Однако же нас все, нас объединяет одно это наша любимая Украина. И мы готовы ее защищать до конца. Мы не отдадим своей земли, чужого вам нам не надо. Еще раз большое вам спасибо за то, что вы нас тепло принимаете, за то, что вы поддерживаете, понимаете наши проблемы. В ответ мы готовы выполнить свой воинский долг до конца.